Нестандартные ученики спустя полгода кропотливого труда наконец вышли из-за парт. Северодвинские сеньоры отметили свой выпускной вечер с песнями, частушками и чаепитием. Только вместо традиционных аттестатов участники проекта в городской библиотеке получили грамоты и медали. Подробности в следующем сюжете. Это необычное застолье, а настоящий выпускной вечер. Только вместо школьников здесь пенсионеры. В городской библиотеке «Книжная гавань» финишировал проект «Сеньоры за партой». Спустя полгода плодотворной творческой работы ученики со стажем подвели итоги. Оказывается, самым любимым уроком у наших пенсионеров стало знакомство с компьютером. Жди меня, можно за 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 зарегистрироваться клиника заказать, например, талончик э, в регистратуре. Э, можно онлайн доплачивать какие-то там свои счета. В общем, всевозможные такие поиски, самые простые. Самые активные по итогам семестра получили заслуженные грамоты, подарки и медали. Не менее интересными для сеньора оказались творческие занятия и мастер-классы. Некоторые даже обрели новое хобби. Мне очень понравилась роспись по стеклу. Бисероплетение. У меня сейчас уже деревья в бисерной Масса просто. А дальше валенные вот эти картины, валенные цветочки, это просто прекрасно. Потом э, беседа с психологом. Весьма интересно и поучительно была. Хотя там даже дискуссию мы развели. В рамках проекта «Сеньоры за партой все занятия были бесплатными. Мастер-классы продолжаются, но теперь за символическую плату. При этом все желающие могут выбрать подходящий для себя курс. Мы стремились показать, вот раскрыть потенциал библиотек, которыми могут воспользоваться пожилые люди. То есть какие правовые мероприятия, чтобы повысить свою юридическую и правовую грамотность, и система Консультант плюс и встречи со специалистами. Библиотека это не только фонд, это не только книги и периодические издания. Это замечательные, интересные творческие занятия и выступления творческих коллективов. Выпускной вечер закончился торжественным чаепитием. Музыкальное сопровождение обеспечили представители пинежского землячества, а выпускники с удовольствием подпевали любимым хитам. Наталья Аскерка, Юлия Зайцева, Семен Семигулин, Вестник Северодвинска.